Здравствуйте, заходите, мы вот теперь здесь живем. Проходите, пожалуйста. В новую квартиру Хабриевы въехали буквально на днях. Алсу 21 год. Она инвалид первой группы с детства. У нее ДЦП, спастика, эпилепсия, тетрапорез, то есть нарушенные движения и рук, и ног. Ей нужен круглосуточный уход. Мама Гульгина всегда рядом. До переезда жили в селе Сапугали Лаишевского района. Дорога вообще нет никакой, газа нету. Дом ветром там все продувает, зимой вообще невыносимо жить. Там прогревается одна комната, где мы все скапливались всей семьей. Деревня в 47 километрах от Лаишева. Нет социальной инфраструктуры. По дорогам в плохую погоду не проехать, и возможности возить Алсу на постоянное медобследование у семьи нет. Инвалид, ребенок колясочник, ни скорой помощи, никого, ни медпункта, ничего нет же вот этим. Когда эта скорая помощь приедет, вызовет. О проблеме Хабриевых узнали в районной администрации. Вместе с благотворителями они помогли семье переехать в новую квартиру в самом центре Лаишева. Семья по жизни получила такое испытание. Поэтому всегда сразу желание как-то оказать, облегчить участь, оказать помощь семье. Рядом Кама, свежий воздух, большая и спокойная площадка для прогулок, рассказывает мама Алсу. Теперь рядом магазины, больница и, самое главное, реабилитационный центр. Занимались манипуляцией с мелкой моторикой. То есть, чтобы она могла в быту держать, допустим, ложку, чтобы могла сама покушать. Если нам не делать массаж, не проходить реабилитацию, она начинает костенеть. Ей тяжело, у нее сильные спастики. А без медицинской помощи мы никак не можем. У нас до 38 бывает падает гемоглобин. Нам обязательно надо ставить систему. И обязательно мы вызываем или скорую помощь. Все, что произошло, семья называет чудом. Чудо – это когда тебя слышат, понимают и помогают. Все прекрасно. Просто райский уголок. Большое спасибо им, конечно, всем. Вероника Гайнудинова, Алмаз Зиадинов, ТНВ, Лаишева. Закажи рекламу на ТНВ. Телефон в Казани 5 705 100.